первенство клуба «Уникорд», которое проходит сейчас на этих кортах, собрало довольно сильный состав. Так в возрасте девочек 81-82 года, финал которого сейчас идет на первой площадке, играют три игрока из 30-ки Союза в этом возрасте. Значит, в финал вышли воспитанницы тренера Луценко Катя Васильева, которая сейчас является первой на Украине среди девочек 82 -го года рождения, и Света Прохватила, которая ходит десятку бывшей страны по 81 -го году. За третье место уже встреча состоялась. Третье место занял Саша Мастерова. В соревновании мальчиков э, два финалиста. Это Харитонов и Данилов. Вот. А за третье место играют младшие. Эдди Гуха, который 83 -го года, играющий по 81-му. И Степан Исаков. Также проходят соревнования еще и в парном разряде, где, в общем-то, все названные люди и играют в финалах. Ноль пятнадцать. Пятнадцать. Второй. Двадцать пятнадцать.